Вы человека бросили. Контроль внизу. Первый. Загиб руки за спину. Хоп, а О -о -о. Удар в палку. Человеку сгибай спину. пожалуйста. Если вам не нравится, он, что-то не говорит, вы делаете так. Таких контролей много. нам не надо все время так делать. Достаточно, если вы будете уметь при необходимости выполнять контроли без использования рук. Удар сайт. Камая, пистолет, вычека положили вызвали милицию, выпили, еще что-нибудь. Такой контроль еще. Есть? Вы можете тоже... То есть эти контроли, при которых вы не напрягаете, а можете его удерживать в любое нужное время. Сели, чего там? Не надумал. Делать что Все. все эти контроли позволяют вообще хорошо себя женщины обыскивать. Очень удобный контроль, если работаете в паре с дамой. Вот. То есть это целая куча, целая куча были в еще там штук 20, которые позволяют вам удержать. Есть такой раздел на черный пояс, на второй дам, разные разные контроли внизу, по, э, которого появляется без помощи рук. Вот. Не нужно там обязательно запоминать, это здесь, просто вы должны показать, что вы можете человека иммобилизовать, и без помощи руку держать. Сейчас делаем такую вещь. Это вещь. Уровень И Сразу же это движение переходит на руку танца. Контроль. Если он мне не нравится, я делаю так. Вот, вот это руки. И следующая позиция. Дарю фриг. Работаем